Телерадиоканал «Страна FM» представляет программу «Зарубежка». Музыкальное путешествие в прошлое. Самые горячие иностранные хиты и новинки. Ведущий Влад Кутузов. Слушай, смотри. Категория 12+. Всем большой привет, друзья. Говорит и показывает телерадиоканал «Страна FM». Как всегда в этот день и именно в это время вашему вниманию программа «Зарубежка». Меня зовут Влад Кутузов, и сегодня предлагаю нам с вами отправиться в самую середину 90-х. Впереди много отличной и качественной музыки. Кстати, много сегодня будет красивейших баллад, так что программа обещает быть более чем душевной. Итак, на старт, внимание, поехали! Зарубежка. Ну а начнем наше музыкальное путешествие традиционно с новиночки, которая определенно заслуживает особого внимания, потому что в очередной раз разродился не кто-нибудь, а сам Эд Ширан. Нельзя сказать, что все это время радиостанции и музыкальные телеканалы без него как-то сильно скучали. Его трек «Shape of You» до сих пор является одной из самых ротируемых песен во всем мире. Как говорится, давно такого не было, и вот опять. В общем, давайте заценим первую на сегодня новинку. Это Эд Ширан и песня «Go Away Girl». Огонь недели. Played the fiddle in an Irish band, but she fell in love with an Englishman. Kissed her on the neck and then I took her by the hands. And baby, I just wanna dance. I met her on Grafton Street, right outside of the bar. She shared a cigarette with me while her brother played the guitar. She asked me, what does it mean? The Gaelic ink on your arm. Said it was one of my friend's songs. Do you wanna drink on? She took Jamie as a chaser, Jack for the fun. She got Arthur on the table with Johnny riding a shotgun. Chatted some more, one more drink at the bar. Then put Van on the jukebox, got up to dance. You know she played her fiddle in an Irish band, but she fell in love with an Englishman. Kissed her on the neck and then I took her by the hands. And baby, I just wanna dance with my pretty little Galway girl. And then she beat me at pool. And then she kissed me like there was nobody else in the room. As last orders were called was when she stood on the stool. After dancing to Kaylee singing to trad tunes. I never heard Carrick Fergus ever sung so sweet. Acapella in the bar using her feet for a beat. Oh, I could have that voice playing on repeat for a week. And in this packed out room, swear she was singing to me. You know she played her fiddle in an Irish band, but she fell in love with an Englishman. Kissed her on the neck and then I took her by the hands. And baby, I just wanna dance. My pretty little Galway girl. Holding mine, our coats both smell of smoke, whiskey and wine. As we fill up her lungs with the cold air of the night, I walked her home, then she took me inside to finish some Doritos and another bottle of wine. I swear I'm gonna put you in a song that I write about a Galway girl and a perfect night. She played the fiddle in an Irish band, but she fell in love with an Englishman. Kissed her on the neck and then I took her by the hands. And baby, I just wanna dance, my pretty little Galway girl. My, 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 my Galway girl. My, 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 my Galway girl. My, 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 my Galway girl. Ну а теперь, друзья, я все-таки уточню, куда именно мы с вами сегодня отправимся. Это, как я уже говорил, в начале программы будет самая середина 90-х. А если говорить совсем уж точно, то предлагаю изучить музыкально-хитовые дела 1996 года. И там, поверьте, было что послушать и посмотреть. Начнем наш обзор с группы, которую создал совершенно легендарный человек Франк Ферриан. Джилла, Чили, Мили Ванили, Ирапшн, Ля Бош и, конечно, знаменитый Бонем. Все это он придумал и спродюсировал. И в этот список для полноты и справедливости давайте добавим латиноамериканцев No Mercy. Их песня Where Do You Go как раз из 96-го. 90-е. Where do you go? I wanna know, my lovely. I wanna know, where do you go? Oh, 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 oh,
Лапушка. Друзья, давайте продолжим наслаждаться самыми мощными и известными хитами 21-летней давности в программе «Зарубежка» здесь у нас на стране FM. Как говорится, если песню перепели хотя бы один раз, то она чего-то стоит. Ну вот именно эта песня стоит многого, потому что подобное с ней происходило не единожды. Вот и совсем недавно кто-то снова сделал ремейк и попал в топы. Но о них вам расскажет уже кто-нибудь другой, а мы давайте послушаем все это дело в первозданном виде. Удивительной красоты и душевности произведения самой середины 90-х. Это Дона Льюис и песня «I love you always forever». 90-е. Вышедший в 1996 году. Он оказался более чем удачным. Получил две премии Грэмми за лучший рок-альбом и за лучший женский рок-вокал. Но с вокалом, как и с внешними данными, у нее было всегда все в полном порядке. Не зря в свое время глаз на певицу положил сам Эрик Клэптон. Но самой удачной с этой пластинки стала песня «If it makes you happy». Давайте уже окунемся в этот неповторимый шарм музыки 90-х, друзья. Это было действительно волшебно. 90-е. Geronimo's rifle.
Зарубежка. Зарубежка. Напомню, друзья, что в Зарубежке на стране FM мы сегодня смотрим и слушаем самые популярные песни 1996 года. Ну, конечно, не все, но самые-самые точно будут. Название следующего коллектива возникло абсолютно случайно. Его будущие участники просто выдернули фразу из рекламного слогана местного мебельного магазина, который в переводе на русский звучал примерно как «Для вашей спальни продаем все, кроме девушки». В итоге так и осталось. Everything but the girl. Дуэт просуществовал не так долго, как мог, но и на том спасибо. И вот за песню «Missing» тоже спасибо уже отдельное. Она, друзья, грустна, но прекрасна. Итак, «Everything but the girl» и песня «Missing». 90-е. Вы смотрите и слушаете программу «Зарубежка» на телерадиоканале «Страна FM». Когда-то, очень давно, в далеком 88-м, эта канадская, тогда еще не очень известная певица, представляла свою страну на конкурсе Евровидения в Дублине. Естественно, победила, потому что огромная сила воли и желание стать номером один, потому что потрясающие вокальные данные, между прочим, голос в 5 октав и безудержное стремление сделать в поп-музыке что-то действительно новое. И она это сделала. И теперь ее знает весь мир. Это великолепная Селин Дион. И эта песня 96-го года, называется она «It's All Coming Back to Me Now». 90-е. There were nights when the wind was so cold that my body froze in bed if I just listened to it right outside the window. There were days when the sun was so cruel. All the tears turned to dust, and I just knew my eyes were drying up forever. I finished crying in the instant that you left, and I can't remember where or when or how. And I banished every memory you and I had ever made. Hold me like that. I just have to admit that it's all coming back to me when I touch you like this and I hold you like that. It's so hard to believe, but it's all coming back to me. It's all coming.
were things I'd never do again, but then they'd always seem to right. They were nights of endless pleasure. It was more than any lost in love. Baby, baby, if I kiss you like this, and if you whisper like that, it was lost long ago. Зарубежка. Зарубежка. Всем еще раз огромный привет, говорит и показывает телерадиоканал «Страна ФМ». В эфире программа «Зарубежка». Меня зовут Влад Кутузов, и мы с вами продолжаем слушать и смотреть самые популярные хиты 1996 года. Совсем недавно у нас в программе была Селин Дион, и вот теперь еще одна супердива с суперголосом. Это Марайя Кэрри. Слушайте, ну у нее реально есть все, о чем может только мечтать настоящий артист. Она является третьей по коммерческому успеху певицей, чьи альбомы в США были проданы тиражом свыше 63 миллионов копий. Кэрри — единственный артист в истории музыки, чьи песни 18 раз занимали первое место чарта Billboard Hot 100. Также она является обладательницей 5 премий Грэмми. Ну и именная звезда на аллее славы в Голливуде у нее тоже имеется. Ну а 21 год назад у певицы вышла совместная с группой Boyz II Men песня One Sweet Day, которая тут же попала на самые верхние строчки чартов по всему миру. Итак, Марайя Кэрри, Boyz II Men и песня One Sweet Day. 90-е. Your presence for granted, but I always
Рубежка. Друзья, самое время ненадолго покинуть год 96-й и вернемся в настоящее. Давайте посмотрим, что нового появилось за последнее время. Похоже, что группа Black Eyed Peas окончательно все. И все ее участники без надежды на воссоединение плотно занялись собственными проектами. Больше всех в этом деле преуспел Will.i.am, который периодически выпускает как сольные треки, так и совместные с другими музыкальные работы. Предлагаю вам заценить прямо сейчас самый свежий трек от Tex Black Eyed Peas'овца под названием Fire. Огонь недели. You can't touch me. I'm too high up. You can't touch me. I'm about to rise up. Look at me. Look at me. Look at me. Ooh, I'm on. I woke up like this. I'm buttoned up like this. I turn up like this. All I wanna do is burn it up like this. I stay like that. Loco straight cray like that. I kill it, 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 kill it. Tell him on a play like that. I'm the man in here. Spend 150 grand in here. So hot, need a fan in here. Oh yeah, they're playing my jam in here. It's an inferno. If you don't know, baby, now you know. Say, oh we, oh we, oh. Come on, oh we, oh we, oh. You can't touch me. I'm too high up. You can't touch me. I'm about to rise up. Look at me, look at me, look at me, look at me. I'm on fire. I'm on fire. Kill it, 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 kill it. Then I call the ambulance like that. It's going down in here. Y'all know I'm with a crown in here. Y'all know I got the gold in here. Oh yeah, I like the way it sound in here. It's a volcano. If you didn't know, baby, now you know. Say, oh we, oh we, oh. Come on, oh we, oh we, oh. You can't touch me. I'm too high up. You can't touch me. I'm about to rise up. Look at me, look at me, look at me, look at me. I'm on fire. I'm on fire. Зарубежка на стране FM, друзья. Добро пожаловать к нам, если вы только что подключились. Кстати, не забывайте, что нас можно и нужно не только слушать, но и смотреть. Ну, а я продолжаю знакомить вас с самыми актуальными хитами 21-летней давности. Этот человек является одним из самых уважаемых и самых влиятельных рок-музыкантов. Он единственный музыкант, который трижды включен в зал славы рок-н-ролла в качестве сольного исполнителя и члена рок-групп Cream и Yardbirds. Ну, кто в теме, я думаю, уже поняли, что речь идет об Эрике Клэптоне. В 96-м году им была выпущена песня Change the World. Давайте ее прямо сейчас послушаем. Кстати, это будет запись живого выступления гитариста. И поверьте, это нереально круто. 90-е. Thank you.
could change, if I could change the world. Зарубежка. Есть такая категория музыкантов, которых мы знаем по одной единственной песне. Но, как правило, эту песню знает практически каждый, независимо от возраста. Во всяком случае, почти любой человек где-то, когда-то ее обязательно слышал. И вот прямо сейчас именно такая песня, именно такая певица. Вышла она в конце 95-го и уже по итогам следующего, 96-го года, стала одной из лучших песен по итогам года. Кстати, вполне серьезная вещь. О вере, религии и смысле жизни. Это Джоан Осборн и песня «One of Us». 90-е. If you were faced with him in all his glory, what would you ask if you had just one question? And yeah, yeah, God is great. Yeah, yeah, God is good. Yeah, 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 yeah. If seeing meant that you would have to believe in things like heaven and in Jesus and the saints and all the prophets, and yeah, yeah, God is great, yeah, yeah, God is good, yeah, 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 yeah. The stranger on the
зарубежка. Это зарубежка на телерадиоканале Страна FM, и мы с вами по-прежнему в 1996 году. Несмотря на то, что этого музыканта уже давно нет в живых, он до сих пор является одним из величайших и наиболее влиятельных хип-хоп исполнителей в истории. Он оказал колоссальное влияние на множество нынешних суперзвезд, включая Лила Уэйна, Снуп Дога, Дрейка, 50 Cent и многих других. Все они реально считают его своим учителем. У него вышло огромное количество потрясающих треков, но если мы сегодня с вами говорим о 96-м, то, конечно, именно эта песня заслуживает отдельного внимания. Итак, совместная работа Тупак и Доктор Дре. «California Love». 90-е. Welcome everybody to the Wild Wild West, a state that's untouchable like Elliot Ness. The track hits your eardrum like a slug to your chest, like a vest for your Jimmy in the city of sex. We in that sunshine state where the bomb ass him be, the state where you never find a dance floor empty and pimp speed. On a mission for them greens, lean mean money making machines serving fiends. I've been in the game for 10 years making rap tunes, ever since honeys was wearing Sassoon. Now it's 95 and they clock me and watch me diamond shining, looking like I Rob Liberace. It's all good, from Diego to the Bay. Your city is the bomb if your city making pain. Throw up a finger if you feel the same way. Straight putting it down for California, yeah. California, друзья, у нас с вами сегодня были всякие разные песни, но завершить наше путешествие в год 96-й хочется как-то весело, непринужденно и, может быть, с юмором. И, о чудо, как будто на заказ именно такая песня для нашего с вами случая была выпущена как раз 21 год назад. И, честно говоря, тут сказать особо нечего. Название скажет само за себя. Испанский дуэт «Los del Rio» и песня «Макарена». И вся прелесть в том, что мы с вами все это веселье и задор сможем не только услышать, но и увидеть, потому что это телерадиоканал «Страна FM», друзья. Единственный и уникальный. Итак, «Los del Rio» и песня «Макарена». 90-е. Alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosa buena. Hala tu cuerpo, alegría Macarena, Macarena. Hala tu cuerpo, alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosa buena. Hala tu cuerpo, alegría Macarena, Macarena. Now don't you worry about my boyfriend, the boy whose name is Vitorino. Ha! I don't want him, couldn't stand him, he was no good, so I.
alegría, Macarena, que tu cuerpo es pa' dar la alegría y cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, Macarena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo es pa' dar la alegría y cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, Macarena. Ну что, друзья, еще один час очередной зарубежки на исходе. В самом финале, как обычно, последняя на сегодня новинка. И от кого бы вы думали она? Ну, видимо, он начал понимать, что о его нескромной персоне начали забывать и вывалил в сеть сразу несколько клипов на абсолютно новые треки. Да-да, это тот самый кореец, который пару лет назад порвал YouTube практически в клочья. Вряд ли он зайдет в одну реку дважды, но кто знает, друзья, все может быть. Итак, готовьтесь. Он вернулся, это Пса и песня «I Love It». Огонь недели. Don't go, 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 go. 난
Орешка. Ну вот и все на сегодня. Всем огромное спасибо за то, что были здесь, в нашей прекрасной компании. Ровно через 7 дней мы снова пробежимся по самым ярким, знаковым и популярным хитам из далекого или не очень прошлого. И я думаю, что следующая программа будет посвящена лучшим летним песням, так что ни в коем случае не пропустите. Ну а с вами была программа «Зарубежка» и я, Влад Кутузов. Смотрите и слушайте телерадиоканал «Страна FM». Пока, бай, чао. «Зарубежка».